Шалом, дорогие друзья! Сегодня уже 31 мая 2013 года, и милость Божья обновляется каждое утро. Когда я утром проснулся, я открыл Библию, и открылось место на книге пророка Исаии, это 40 глава. Вся глава просто потрясающая, и здесь можно о многом, о чем было размышлять и говорить. Но когда я дошел до 31 стиха, я понял, что это то место, о котором Господь хочет, чтобы мы сегодня поразмышляли и поделиться с вами. Это место известное, потому что много цитируют его, много проповедей, много семинаров на эту тему уже было сказано в теле Христовом. Здесь сказано: «А надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». В другом переводе сказано: «А ожидающие Господа, надеющиеся на Господа, обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». И здесь у меня есть сноска, которую я дописал когда-то, я даже не помню. Здесь сказано: орлы сидят на скале и ждут поток ветра. Иногда мы можем дописывать некоторые комментарии или какие-то пояснительные записи на страницах Библии, то, что Бог нам открывает, что потом, потому что иногда проходит время, мы забываем о чем-то. И когда мы записываем это на страницах Библии, тогда мы можем каждый раз, возвращаясь к этому месту, мы можем вспоминать то, что Бог уже нам открывал через эти места Писания, и углубляться, и расширяться в понимании. И вот я, когда прочитал этот стих, что они сидят на скале и ждут потока ветра, я вернулся чуть выше и увидел, что сказано здесь в Писании: они поднимут крылья, как орлы. И я смотрел в окно и увидел воробьев, которые прыгают. Они прыгают с ветки на ветку. И я просто увидел вот это сравнение и разницу между орлами, которые сидят, и они ждут потока ветра. И когда они почувствовали дуновение ветра, они расправляют крылья и просто парят в небесах, парят над полями, лесами, лугами. И в отличие от воробьев, которые они постоянно заняты поиском пищи, они прыгают с ветки на ветку, прыгают. И они в основном, даже они имеют крылья, но они в основном приземленные, очень близко к земле, по земле прыгают. И вся их жизнь, она связана с поиском пищи. И они ловят камашек, они ищут крошки хлеба, которые там, или еще чего-то, и чтобы пропитаться. И я увидел, что вот эта разница между воробьями и орлами. Воробьи, они приземленные, они не видят много, они не видят с высоты, они не видят горизонты. Они прыгают по веткам, они прыгают по земле в поисках пищи. И иногда мы можем замечать, что некоторые люди, они уподобляются этим воробьям. Все, что они делают, они бегают, они машут своими крыльями, они прыгают с ветки на ветку, они прыгают сантиметр за сантиметром, пытаясь найти кусочек хлеба, какую-то камашку, чтобы восполнить свои нужды. И вся их жизнь занята этим поиском и восполнением своих нужд. Но здесь мы видим, что Исаия, пророк, он говорит: посмотрите на орлов. Они сидят высоко в горах, они сидят на скалах, и они не прыгают, они не машут крыльями, они не заняты поиском все время. Они просто наслаждаются красотой неба, красотой горизонта, красотой лесов, полей, гор. И ждут, они ожидают этого потока ветра. И когда ветер подул, когда ветер поднимается, тогда они просто расправляют свои крылья и парят на крыльях ветра. И они несутся над полями, несутся над лугами, несутся над лесами. И они смотрят просто. И у них зрение потрясающее, они видят далеко, у них как телескопы глаза, они могут с высоты километра видеть маленькую мышку или еще там кого-то. И они просто бросаются и хватают эту добычу и снова поднимаются. И они питаются твердой пищей, питаются мясом. И они
насыщаются этой пищей и снова просто пребывают в покое и просто парят. И это то, что нужно нам, братья и сестры. Это то, что нам нужно, друзья. Нужно прекратить, как эти воробушки, это барахтаться и этим махать всю свою жизнь крылышками в поисках и в погоне за кусочком хлебушка или за комариком. Но просто подниматься выше, на горы, на скалы и преображаться в орлов, которые ожидают и уповают на милость и на благодать Божью. И затем мы связались по телефонной конференции с братьями, чтобы помолиться. И это очень хорошо и удобно, если у вас нету с кем утром помолиться, и нет времени куда-то поехать и встретиться, вы можете просто, слава Богу, за мобильную связь или скайп, может быть, вы можете использовать, чтобы связаться со своими друзьями, родными, близкими, либо с людьми, которым вы можете молиться по утрам. И вот мы связываемся некоторое время и молимся. И я поделился этим стихом, и вот брат на втором конце связи, он говорит, вы знаете еще одну историю об орлах. Это то, что когда маленькие орлята, они сидят в гнезде, и мама вокруг них заботится о них. И отец орел, он просто парит вокруг, и он защищает их, и он носит добычу, он приносит пищу, и мама кормит их. И так продолжается какое-то определенное время. Но наступает время, когда орел и орлиха, они покидают гнездо, они просто улетают. Они просто оставляют их. И затем в одно утро эти орлята, которые там, они просыпаются, и они ждут обычного завтрака, ждут обычной порции пищи. Видишь, что мамы нету, но мама иногда отлетала тоже. Она летала там с орлом вокруг них, и они видели их, всегда она была на виду у них. Но тут никого нету. Папы нету, мамы нету, никого нету. И они ждут завтрака. И они ждут, и начинают суетиться, начинают роптать. Что же такое? Где же наша мама? Где же наш отец? Почему нету пищи? Завтрак проходит, обед проходит, начинается суета, начинается паника, начинают бегать, начинают прыгать по этому гнезду, и они видят, подпрыгивая из-за бортика, из-за краев гнезда, что там высоко, там глубоко, и страх приходит в их жизнь. Что же мы будем делать? Что же будем делать? И вот уже вечерний ужин, вечер, ужина тоже нет, завтрака нету, обеда нету, ужина нету, начинается паника, начинается суета. Как часто это может быть и в нашей жизни, когда мы привыкли к определенному пути, к определенным благословениям, к определенному защите, определенной атмосфере, но вдруг что-то поменялось. И начинается истерика, начинается паника, начинается недоверие, смущение. Но это тот период, это то время, когда Бог говорит, есть новый уровень, есть выше, есть больше. Ты уже многому научился, тебя уже учили, тебя кормили, тебя показывали, но есть время самому начать жить верой, есть время самому начать парить над землей, парить в этих потоках ветра и довериться уже Богу. Не просто людям, которые тебя вели, не просто папе, не просто пастору, не просто друзьям, не просто людям, которые помогали тебе. Да, они всегда будут с тобой, но есть время, когда ты сам должен повзрослеть и стать уже на высоте. Последние несколько дней Господь учит нас и доказывает, и показывает нам, что мы должны утвердиться в уповании на Нем. Утвердиться в уповании на Нем и поставить Его на первое место. Не служение, не бизнес, не успех, не финансы, не что-либо. Но Он номер один нашей жизни. Наша жизнь в Нем, и мы созданы ими для Него. И, конечно же, все это, слова, но за этими словами стоит глубокое откровение, понимание близости нашей с Богом, нашего упования, доверия Ему. И вот суета, паника в этом гнезде, страх. И вот кто-то, может быть, там самый такой основной, он говорит, все, я уже не могу ждать, что-то нужно делать, нужно кричать, и крики, вопли. И он взбирается на край гнезда. А орлы строят гнезда так. Вот этот брат поделился этой информацией, что я даже не слышал об этом раньше. Они строят гнездо таким образом, что если ты становишься на край гнезда, то гнездо полностью опрокидывается и разрушается, и ты выпадаешь с этого гнезда. И вот он в поисках увидеть маму или папу, он поднимается на этот край, выходит на этот край,
И вдруг гнездо рушится под ногами, рушится основание, все рассыпается, и они просто летят. Это еще одна причина, почему орлы строят гнездо очень высоко в скалах. Не только из-за того, чтобы никто не добрался туда, но чтобы когда гнездо разрушится, у них был вот этот период полета. И в этот год полет начался. И страх сменился просто шоком и, может быть, даже ужасом. И вот они летят в полете, падая с огромной высоты со скалы. И они вдруг вспоминают в страхе, может быть, в панике, в ужасе, а может быть, просто по вере, расправляют крылья. И вау! Открывается новое в их жизни. Так я же могу летать. Я же могу летать. Я же могу летать. До этого я только сидел в гнезде. До этого я только питался тем, что мне приносили, и тем, что мне давали. Но теперь я могу летать. И вот они начинают парить. И они парят, и они видят, что они видят красоту горизонта, они видят леса, они видят поля, они видят, и вот они же видят, что эта мышка, которую мама приносила им, она вот бежит, они могут сами ее взять, и они бросаются и хватают добычу. И вот это начинается настоящая жизнь веры, когда ты впервые в жизни не просто сидишь с открытым ртом, но ты сам завоевал победу, ты сам победил дьявола, ты сам получил исцеление, ты сам получил благословение, ты сам получил откровение, ответ от Бога, и ты наслаждаешься этой жизнью, и это начинается настоящая жизнь веры, настоящая жизнь победы, настоящая жизнь радости. Дорогие друзья, именно такую жизнь Бог хочет дать нам. Именно для такой жизни Он и создал нас, жизнью по вере. И Он говорит: надеющиеся на Господа, ожидающие Господа, обновятся в силе, поднимут крылья свои, расправят свои крылья, как орлы. Ты не будешь прыгать с ветки на ветку всю жизнь. Ты не будешь прыгать по земле в поисках крошки и думать только о себе, как же мне выжить этот день. Но Бог поднимает тебя на высоты. Он поднимает тебя на скалу. Да, иногда страшно. Иногда мы не понимаем. Иногда мы не знаем следующего шага. Иногда мы не знаем следующего мгновения. Иногда нам кажется, что мы просто летим в пропасть и сейчас разобьемся. Но в последнее мгновение мы вдруг осознаем: у нас есть крылья, мы не разобьемся. Все, что нужно, это расправить крылья веры. И это есть упование на Бога, что Он не оставит тебя, Он не покинет тебя. Я знаю, что еще слышал историю об орлах, что да, родители учили их летать, но как это было учение? Они, когда орлята уже достигают определенного возраста, они просто выбрасывают с этого орла, с этого гнезда, они просто выбрасывают, и они просто падают. И они падают и летят, просто камнем летят в дно. Но перед самой землей орел, он подлетает и сажает их на крылья, и снова поднимает. И так несколько раз, когда... До тех пор, пока эти маленькие орлята уже освободятся от страха, откроют глаза и начнут шевелить хотя бы какими-то мыслями. И вдруг они открывают крылья, и они уже вот начинают расправлять крылья и начинают парить. И как только они научились раскрывать крылья, вот тогда орел и орлиха, они просто покидают и оставляют их в этом гнезде и улетают, и покидают их. И вот тогда и происходит то, о чем мы уже ранее слышали. И когда они встают на край гнезда, и гнездо рассыпается, и тогда они падают, но вдруг они говорят: у нас же были чудеса в нашей жизни. Бог же спасал нас, Бог благословлял вас, Бог поможет. И в этот момент полета они думают, что они падают в пропасть, но Бог, Дух Святой напоминает тебе: ты не падаешь в пропасть. У тебя есть опыт. Он носил тебя на крыльях, Он уже поднимал тебя, Он уже выводил тебя из депрессии, Он уже выводил тебя из страха, Он уже выводил тебя из долгов, Он уже благословлял тебя, просто вспомни. И Он учил тебя доверять Ему, Он учил тебя жить верой. Все, что нужно тебе, просто расправить эти крылья, и ты уже сам понесешься. Даже без помощи посторонних, даже без помощи, чтобы тебя кто-то подлавливал. Бог, Он твой Господь. И Он сказал: да не будет у тебя других богов, я твой Бог, я понесу тебя, я избавлю тебя, я благословлю тебя. И с этими словами я благословляю вас в этом дне. Просто помните, ты не воробушек, ты не воробушек,
Ты не призван бегать всю жизнь по земле и прыгать по веткам в поисках пищи, думать только о себе. Просто посмотри намного больше. Он хочет дать тебе больше, Он хочет поднять тебя выше. Он хочет, чтобы ты парил над горизонтами. Он хочет, чтобы парил над полями, горами и лесами, чтобы ты видел больше, чтобы ты знал больше. Он хочет тебе давать настоящую добычу. Он хочет давать тебе мясо, Он хочет тебе давать пищу. Он хочет тебя использовать для того, чтобы ты служил другим. Он хочет, чтобы ты жил верой. Благословляю вас. Благословляю вас и молюсь, и прошу, чтобы Господь помог вам увидеть это и принять это в свой дух и сказать: я не воробушек, я орел. Я не буду суетиться с утра до вечера, я не буду в поисках пытаться достигнуть что-то, в поисках добычи своей пищи, бегать и прыгать в панике и суете. Я просто буду ожидать. Я войду в покой веры. Я войду в покой веры. Я буду ждать ветра. Я буду ждать ветра. Я буду ждать ветра. Но когда поднимется ветер, я буду готов расправить крылья и понестись туда, куда Он понесет меня. Может быть, это миссионерство. Может быть, это финансовая сфера. Куда бы Бог тебя не вел, куда бы Бог тебя не направлял, Он поведет тебя, и Он благословит тебя. Он поведет тебя, и Он благословит тебя. И там ты увидишь чудеса, там увидишь славу Божью. Бог благословит тебя. Оставайся в покое, оставайся в мире, оставайся в радости, оставайся в Божьей любви. Жди Его ветра и отдайся Ему ветру, и пусть Он несет тебя. И тогда твоя жизнь будет прекрасной, замечательной. Я благословляю вас, я люблю вас и желаю вам всего самого прекрасного, счастливого полета.